Дорогие друзья, всем горячий привет! Мы на даче, радуемся свежему воздуху, даже несмотря на то, что у нас здесь идет дождик. Дождик летом это прекрасно, особенно приятно на веранде валяться в это время и слушать, как бьется дождь по крышу. Вот такая у нас веранда. Специально сделали калиточку для того, чтобы собаки здесь не шныряли у нас в удобное для них время. Вот. Ну вот, собственно, и все. Вот сразу видите, Тоф уже зашел. Это у нас гамак. На нем все больше любит лежать Лена. Я бы тоже лежал, если бы не был настолько объемен и тяжел. Вот. За окнами вы видите, какой вид у нас там. Ну вот, собака пошла углы обнюхивать, лишь бы не стала углы помечать. Ладно, сейчас мы с этим делом справимся. Естественно, тут у нас и креслица удобные, тут у нас коридор, книжки иногда читаем. Это мое любимое место. Я иногда с удовольствием ложусь на пол, иногда ложусь на этот диван, на вот это вот так называемое кресло. Оно у меня вместо подушки такое огромное. Я так полулежа, полусидя на нем бываю. Ну и, естественно, вот эти вот наши, можно сказать, панорамные окна, они дают нам тоже особый комфорт и радость. Особый кайф в ненастную погоду дает, конечно, нам камин. С удовольствием его растапливаем. Но я сегодня обещал вам показать не только камин, но и вот этот торшер. Торшер – это подарок моего коллектива, ребят, которые со мной работают, моей редакции, на мой день рождения. День рождения был у меня месяц тому назад, 27 мая. И вот мы сейчас наконец привезли. Он очень объемный, поэтому никак не могли его довести до деревни. Вот это диван, на котором я сплю. Это, значит, полочка, так называемая скамеечка, тоже из натуральных материалов, которые мне в прошлый или позапрошлый день рождения сделал тесть. Ну, вы видите, в нашем деревянном доме очень хорошо вписывается в интерьер этот замечательный торшер. У нас здесь и соответствующие такие корзины, здесь корзина, все. Даже, вы знаете, даже наши, вот здесь видно вам, да, должно быть видно, даже наши гардины, видите, выполнены в таком лофтовском стиле, то есть абсолютно не цивилизованном таком виде. Из цивилизации здесь разве что только вот телевизор и иногда напоминает о цивилизации кондиционер. Вот на этом кресле, который тоже очень хорошо вписывается в наш интерьер, я очень люблю покачаться. Это кресло-качалка. Это наша кухня, стол, кресло, тоже все выполнено в таком же интерьере, в котором и весь дом. Вот так мы набираем банки в родниковой воде, родниковой воды. Вот здесь микроволновка, электрическая печка, разделочный стол, раковина. Ну, в общем, все как полагается. Из этого окна вот не площадь красная видна, но, по крайней мере, вот он, тот самый наш гамак, наша веранда. Ой, задохнулся уже. Вот. А из окна вот эта вот прелесть, как обычно, которую я люблю вам показывать. За забором вон он, наш мысок. Разумеется, то, что я вам показал, это далеко еще не весь дом. Это всего лишь одна гостиная с гостевым диваном или с диваном для моего дневного пребывания и отдыха, с камином, значит, вот теперь с торшером, с печкой, кухней и так далее. Ну, я вам еще не показал. Еще есть одна спальня, еще есть прекрасная прихожая, еще есть второй этаж у нас, баня есть, в общем, есть где разгуляться. Но я сейчас уже не буду, иначе мы сейчас с вами уйдем в такое видео, которое придется смотреть минут 10-15. Как-нибудь в следующий раз обязательно покажу, если вам интересно. А сейчас я покажу вам подарок, который мне подарили ребята, мои коллеги, на прошлый мой день рождения, на мое 50-летие в прошлом году. Они подарили мне прекрасную липку, и слава богу, эта липка в этом году прижилась и дала зеленые листья и новые росточки. А вот она, липка моя. Вот она растет здесь, еще пока на подставочке держится, ну, на привязи такой. Вот чуть-чуть верхние веточки померзли зимой, но не все. Нижние принялись очень хорошо, и я так
рассчитываю, что в ближайшее время, в ближайшие годы она станет очень пушистой, красивой, стройной, когда наберет свою силу. Вот так. За этой виткой, за этой липкой вы видите наш старый забор, еще со строительных времен. Он нас сопровождал в течение 20 лет. И вот они, каркасы, железные столбы и каркасы нового забора, который, я надеюсь, мы в этом году введем в строй. И я вам еще об этом будет время похвастаюсь. Вот, пожалуй, и все, что я хотел вам сказать, показать и похвастаться. И обязательно отмечу, как обычно отмечаю, когда хвастаюсь, что это хвастовство не для хвастовства, а для того, чтобы вы понимали, какими небольшими, но высокими вибрациями я живу. Вот эта вибрация там, сям, справа, слева, сверху, снизу, везде вокруг меня вот эти вот высокие вибрации, они дают мне сил и возможности вдохнуть полной грудью, радоваться жизни и дышать. Так что желаю вам того же. Всего хорошего, доброго здоровья и хорошего настроения. Пока.